Свидетельство, да? Пройдите сюда, что Бог делает в вашей жизни по-быстрому, четко, конкретно, чтобы мы успевали сегодня. Что Бог сделал для вас? Это Бог исцелил меня от рака кожи. От рака Бог исцелил вас? Рака кожи, да. Откуда вы знаете, что Он исцелил вас? Вы лично от сами молились за меня, и вот здесь на лице был рак кожи у меня. Что-то я вас не узнал. Не узнали? Не узнал. Ну, тогда рана у меня была, а сейчас нет уже. Да. Представьте себе, этот мужчина приходил, у него были раны в лицо, весь день. Гниное тело, гниное кожи. Я даже его не узнал, что это он. Посмотрите на его лицо сейчас. Поздравляю вас. Спасибо. Я его даже не узнал. У него были раны, кожа гнило. И теперь посмотришь, даже лицо было такое. Посмотри, все чисто. А? Вот сейчас это лицо чистое, вот здесь была от рана сильная у меня. Поздравляю вас. Спасибо. Будьте благословенны. Что Бог сделал для вас? Дорогие братья и сестры, я хочу засвидетельствовать о славе Божией, о том, что у меня болело ухо, оно воспалилось. И когда пришел дьявол, начал говорить, что все сейчас будет еще хуже, Когда я стала на местописание и провозгласила Слово Божие, Бог сразу ответил на молитвы, и на второй день, то есть я полностью исцелена, слава Богу. Чудный Бог. Благодарна Богу, что Он есть мой целитель всего тела. Слава. Аминь. Будьте благословенны, любимая церковь. 8 лет назад я начал колоться, я присел на наркотики. 5 лет назад я заболел туберкулезом. Открытая форма была тоже. Потом, 1,5 года назад на меня объявили уголовный розыск. Я был в уголовном розыске. Вообще, Бог сверхъестественным образом меня спас. Когда я был уже на Кумаре, уже кончался. Уже не было ничего, ни денег. Я проколол и квартиру, и машину. Не было ничего. Я сидел уже без денег, без ничего. Хотел курить. Я начал вытрушивать бычки, чтобы закрутить. И я отрываю кусок газеты. И у меня такое было состояние, я хотел именно повеситься уже тогда. И я читаю там на обрывке этой газеты. Ты думаешь, нету выхода? Выход есть. И телефон линии доверия. Я не знаю, как я на Кумаре вообще добрался до телефона этого. Я позвонил, мне сказали, приезжаю в репцентр Любовь ДК Королева. Я приехал туда, за меня помолились, Кумар прошел, но я приехал еще на лидерскую школу, но вечером мне не было где ехать ночевать. Я опять поехал на Бладхату и опять, естественно, я начал пить, колоться. И вот в сентябре 11 числа мне каждое утро я просыпался, и Бог говорил, едь в репцентр Любовь, едь туда. Я приехал все-таки 11 сентября, и уже я был, все уже полностью, от меня воняло на полкилометра растворителем, конченый наркоман уже все. И когда я приехал в репцентр, опять помолились за меня, я опять, мне стало легче. И вот Бог с этого дня начал меня именно благословлять обильно. Я не было куда ехать ночевать. Я 1,5 месяца ночевал на вулкане в Стефании. Потом меня исцелил Бог от туберкулеза. Убрал с меня уголовный розыск. Я сейчас не в розыске. И за последние полгода я работаю заместителем директора христианской столовой. Господь чудный, и Он вообще дает все, что я попрошу. Я говорю, Бог, дай мне... Изобил уже за наркотики. Да, конечно, этого даже не было, я забыл, что это такое. Я прошу Бога, последнее свидетельство это было. Я прошу, Бог, слушай, надо мобильный телефон. Через 2 дня меня благословляют мобильным телефоном. Очень много таких мелочей, но это все слава Господу, аллилуйя, только Ему слава, спасибо Ему, спасибо пастору. Ты знаешь, тебе надо дорожить Иисуса. Да. Люби Его сердцем. Я тебе скажу, ничего не стоит в этой жизни. Мобильный телефон, те, которые хотели мобильный телефон, без Иисуса, они теперь и без телефона, и без головы, и без ничего.
Очень важно, чтобы меня любили ничего с этого мира. Написано, не любите мир. Даже не желайте мир. Не любите мир, не того, что в мире. Ерунда все. Деньги, ерунда. Дом, квартира. Это просто, чтобы пользоваться. Все. Чтобы пользоваться и служить Богу. Я, допустим, у меня нет мобильного телефона. Зачем? Потому что только мешает. У меня есть на мое имя, но я не держу ее. Поэтому не любите мира. Не того, что в мире. Аминь. Потому что я знаю ребята, которые пришли в церковь, которые Бог начал благословлять вот так. Пока все плохо, они самые верные. Как только что Бог дает им работу, дело идет на поправку. Они начинают получить и мобильный, и квартиру, и машину, так и не до Бога. Не будьте такими. Кто-нибудь слышит меня или нет? Чтобы Бог тебя не дал, даже если Он тебе даст миллиард, плевай на эти миллиарды и беги к Иисусу. Все остальное просто средства, чтобы Ему служить. Деньги, квартира, мобильный, это все средства, ресурсы, чтобы возвещать Его имя. Если мы начнем вкладывать наше сердце в любое из них, мы пропадем. И не важно, сколько чудес Бог уже сделал для нас. Нет автоматического спасения и нет спасения на всю жизнь. Каждый может терять это спасение. Поэтому самая главная жемчужина, которая у нас есть, друзья, это спасение. Дорожите его. Именно ей дорожите. И за него боритесь. От душою и сердцем. Кто-нибудь понял меня сегодня или нет? Поздравляю тебя, дорогой. У меня такое свидетельство. Значит, у меня были таланты, но я не знала, где мое призвание, где моя земля обетованная. И я начала теряться об этом, расстраиваться очень. И я думала, что группа домашняя – это группа домашняя, призвание – это призвание, что это разные вещи. Вот. Потом пастор сказал, что группа домашняя – это и есть земля обетованная, написано. Вот. И после этого я отбросила все остальное, начала заниматься группой. То есть именно серьезно начала заниматься, я поняла… Да, группа 12. Начала серьезно относиться к этому. И после этого через некоторое время открылось сильно мое призвание по моим талантам. И Бог полностью обеспечивает его. Вот и дом. Спасибо. Что ты имеешь в виду, непонятно. А еще раз. Что именно? Бог полностью обеспечил. Что ты делала? Что Бог сделал? Я что начала делать? Я начала усиленно молиться за свою группу. Более ходатайствовать перед Богом. Начала более ответственно относиться к ним. Они мне стали нужны все очень, вот как моя семья. И после этого, именно что касается моего призвания, Бог оплатил мне курсы 900 гривен их стоимость. Это просто лучшие курсы. Я парикмахер и мечтала с детства быть парикмахером. И вот открылась, хотя до этого ничего не получалось. Было все закрыто, из-за этого я переживала. Думаю, вроде бы таланты, призвание. И я люблю это дело, мне ничего не получается. Все закрыто было. А после этого я даже уже не делала ничего, и все пришло само в руки. И в принципе, инструмент очень дорогой, потому что инструмент профессиональный. И Бог полностью прилагает к этой цели все средства. Потому что появилась цель, и начали приходить финансы и средства к этому. Вот, это уже более конкретно. То есть, вы поняли то, что она говорила? Она начала взять ответственность за ее домашней группе. Допустим, она была у меня на приеме и говорила, ничего не получается, я слушаю проповеди, я хожу в церковь, ничего не получается. Я не могу свое призвание исполнить. Я говорю, слушай, что ты обладаешь, что у тебя есть пока? Она говорила, у меня есть талант, но ничего, никак не могу. Я говорю, что у тебя пока есть? Группа есть хотя бы? Она говорит, да, есть группа. Сколько-то людей, сколько-то людей. Я говорю, начни показывать Богу, что ты заботишься, верность в этом малом за этих людей. Не просто гнать их на группу, лишь бы у тебя собралось, а начни любить их. И начни сеять и тратить твою жизнь ради них. Начни молиться за них, поститься за них, за каждого ухаживать и так далее. Начни жить для них. Написано, если семья, упавшую в землю, не умрет, начни отдавать себя полностью за людей. И ты увидишь, что твоя судьба откроется. Это, по-моему, месяц назад, да? Или меньше? Месяц назад. Вот всего лишь месяц прошло. И вы видите, сколько свидетельств у нее.
Это беда многих лидеров. У кого здесь уже группа? Может быть, нету 12 человек, но уже какая-то группа есть. Поможите вашей рукой. Урок для всех нас. А у кого еще нету группы, вы не можете состояться, пока вы хотите жить только для себя. Эгоизм губит, эгоизм уничтожает, пока вы не начнете сеять себя в других, вы пропадете. Вот почему мы написали группа твоих 12. Там решили твои проблемы. Начни жить для других. Начни жить для другого. Начни отдавать себя за другого. Тогда ты будешь жить. Слушайте, друзья. Тот, кто хочет свою жизнь, свою душу сберечь, потеряет ее. А тот, кто хочет отдать свою жизнь за других, приобретет эту жизнь. Вот почему у вас еще проблемы остаются до сих пор. Вы не отдаете себя никому. Вы эгоисты, хотя и христиане. Об этом я буду проповедовать сегодня. Давайте мы все побежим. В этом месяце, в этом году мы скажем Богу: Господь, помоги мне набрать свою группу. И я буду отдавать себе кому-то то, что я знаю, я буду дать другим. И Господь, я верю, что ты поднимешь меня, и я состоюсь. Спасибо, сестричка. Здравствуйте. Здравствуйте, будьте благословенны. Значит, у меня такие короткие два свидетельства, доказательства того, что сейчас Господь творит. Мы сейчас вошли в такое время, что Господь дает такую полноту и такую силу. Я ехала с своей верующей сестрой в электричке, первое купе, и рядом со мной сидел выпивший человек, и он вроде закимарил, потом сидит, дернулся один раз, второй раз, а говорит: да что такое происходит, у меня мурашки по всему телу идут. А я ни слова не сказала, я молчала, сидела. И он говорит: вы что, верующая? Я говорю: да. И он Потому что вы носите присутствие Божьего. Он начал плакать, я его отправила в Королево. И когда я ехала на служение, это второй абсолютно другой случай, девочка 16-летняя, она стала зеленая, ей стало плохо. Я протянула ей руку, говорю: давай я помолюсь. Она вот так зажалась и не дает. Мама говорит: да что с тобой происходит? Взяла ее руку, направила ко мне. В течение остановки я молилась за эту девочку. Она розовела на лице и стало легче. А я ни с того ни с сего спросила: а где тебя пекло? Она так удивилась, откуда я это знаю, и показала: вот здесь. Девочка носила сильный дух проклятия на себе. У нее даже были искажены черты лица. Вот. Вы понимаете, люди нас чувствуют. Вы уже все получили. У вас все это есть. Встань и иди. Все, что нам нужно. Понимаете? Мы не простые. Попавшие сюда, мы уже не простые. И у меня девочка болела сильно. У нее была бронхиальная астма. Ну, что такое у ребенка бронхиальная астма? Это ингаляторы, это больницы. И вот в декабре месяце Господь во сне мне сказал: от больницы освобождена, у тебя есть сила. Сейчас уже настала весна. Ни декабрь, ни январь, ни февраль ребенок ни разу не болел. И мы принесли жертву благодарения за это освобождение и исцеление. Мы не могли сразу сказать: мы верой приняли это. Но уже по истечении времени это просто уже доказательство того, что Господь действует. Это плоды, понимаете? Потому что мне даже многие верующие говорили: ну как, ты вот говоришь о таких исцелениях и вот о чуде Божьем, все, а вот ребенок твой болеет. И я вознегодовала, говорю: Господь, ну действительно, ну как же так? И Он мне показал конкретную причину. Я постилась, я молилась, Он мне показал. И когда Он мне сказал: от больницы освобождена, Он подтверждает, уже 3 месяца прошло. Я хотела свидетельствовать в прошлое воскресенье. И вы знаете, у меня было побуждение, но у меня не было жертвы благодарения. И эту неделю были сильные атаки. И ребенок своей верой противостоял. Она кричала: это не мое, я от этого отрекаюсь. И она ничего не приняла. Без приступов полностью. Слава Господу. Вы знаете, у нас все есть. Если мы можем любить Иисуса и поставить Его главой и угла в нашей жизни, в вашей карьере, в вашей семье, в вашей мужа, в вашей жене, Иисус на первом месте. Если мы можем поставить Его на первом месте своей жизни, любить Его, служить Ему. Алло! Не только ваши проблемы будут решены, вы будете решать других проблем. Аминь. Будьте благословенны, дорогая церковь. У меня краткое свидетельство.
Тут много людей, и я хочу сказать, да, у меня была пустыня в жизни, у меня не было работы. Сейчас у меня очень хорошая работа. Я работаю в солидной компании Freshline. Краткое свидетельство. Я подарил своему начальнику, треугольную наклейку на машину. Объект под охраном Господа Иисуса Христа. Мне через некоторое время мой начальник говорит: Коля, что случилось? Меня не останавливает ни один инспектор, и постоянно, когда я еду, на перекрестке зеленый свет горит. Второе, он мне сказал: Коля, почему вы, верующие, такие честные? Я ему ответил кратко: мы являемся дети Божьи. Дорогая церковь, разрешите мне от имени моего генерального директора сделать вам объявление. Наш генеральный директор компании Freshline сказал: Коля, я хочу, чтобы ты это сделал объявление в вашей церкви. Он нам доверяет. Все киевляне от 20 до 40 лет, кто имеет киевскую прописку, кто хочет иметь хорошую, стабильную заработную плату, как она у меня, я вас жду. В конце служения подойдите сюда. Я являюсь администратором фотоинформационного служения Центральной Церкви. И я хочу, чтобы вы получали так, как получаю я, и еще больше. Чтобы вы сюда приносили двадцатины, и чтобы вы жертвовали, сеяли и делали все то, чтобы это радостно было от вашего сердца и от вашей души. Чтобы вас Господь обильно благословил не на земле, а там, на небесах. Yes. Спасибо. Алло. Представьте себе, если все христиане, мы, даже которые здесь сидим, сколько нас сегодня, я не знаю, но сколько бы нас не было, если мы все пойдем и будем на своем рабочем месте действительно проявлять искренность, честность, и наши директора увидят, что мы не уходим раньше с работы, увидят, что мы лишнее делаем, а не то, что мы не доделаем. Если они увидят, что мы добросовестны с нашей ответственностями, все директора возьмут всех верующих, только захотят брать верующих и только верующие на работу. Скажи твоему соседу: давай покажем Иисуса в честности. Аминь. Аллилуйя, посольство Божье. Я приношу жертву благодарения Богу за пастыря Софию и благодарю Бога за ее жертвенное сердце. Слово, которое мне дал Господь, я ей сказала. И еще я хочу свидетельствовать. Меня пригласили в одну пятидесятническую семью. И там хозяин этого дома, он верующий, но говорит: меня исключили из церкви, потому что я алкозависимый. Я лечился там же в наркоцентре, но сбежал. А я смотрю на него, говорю: брат, тебя дьявол обманывает, ты свободен, тебя Иисус освободил, отрекись от духа страха, и ты свободен. Он отрекся и месяц не пьет, а работает и принесет домой деньги во имя Иисуса Христа. Спасибо. Познаете истину, и истина сделает вас. Будьте благословенны, братья и сестры. Я приношу жертву благодарения сегодня за то, что Бог всю жизнь меня спасал. За то, что сегодня просто прекратится всякое проклятие в моей жизни. И всякий дух отверженности уже прекратилось. И оно не будет больше управлять мной никогда. У меня в семье есть старший брат. И меня родители больше не хотели. Детей не хотели вообще иметь. И когда моя мать забеременела, она всячески пыталась избавиться от меня. А отец сказал: мне больше дети не нужны. И, у Бога есть другой план. И я родилась. Но вы знаете, этот шлейф потянулся за мной всю жизнь. И со мной происходили такие ужасные вещи, которые я просто не понимала, почему происходят. Я очень сильно болела, у меня были всяческие болезни, от меня врачи отказались. Я ломала руки и ноги по несколько раз. У меня остановилось сердце на операционном столе. Было воспаление легких 3 раза с нарывами. И тем не менее Бог все время меня берег, все время меня защищал. И в 95-м году я пришла к Богу.
И вы знаете, просто я стала совершенно здоровым человеком. 100% здоровым человеком. Тогда, когда врачи от меня отказались и сказали, мы ничего не можем сделать, Бог исцелил меня, даже я не верила. Но Он все равно исцелил, Он верен. И вы знаете, я даже не знаю, что такое аналгин, сколько он стоит. Я не знаю, что такое карвалол, хотя я раньше покупала пачками. Но дьявол на этом не успокоился. Он начал бить меня через моего мужа. И мой муж 3 раза каялся, так и не принял Бога, и он попал в тюрьму. Но там Бог коснулся его, он умирал, и Бог просто его вернул к жизни. Он начал читать Библию, плакать, каяться, и Бог выпустил его, он пришел домой и пришел в Дом Божий. Вы не представляете, что с ним творилось. Это свидетельство для тех, которые сомневаются в Боге, которые болтаются неизвестно где. Вы знаете, Дух Святой просто его касался. Он плакал, он падал. Но чем больше в его жизнь приходил достаток, чем больше он наедался, высыпался и одевался, тем больше он забывал о Боге. Это было просто страшно смотреть. И в конце концов он сказал мне, Бог ничего не сделал. Бог мне не нужен. И вы знаете, мне так было больно смотреть на это. Мне так было просто конкретно больно, что он не понял этого. Но Бог мне сказал, ты не нужна никому, но ты мне нужна. И у тебя жизнь не кончается. Он сделал этот шанс. А ты иди за мной. И я сказала, Иисус, я выбираю тебя. И вы знаете, сейчас я сказала дьяволу, дьявол, ты больше не будешь мной управлять. Мне в миру все говорили, что я не нужна никому, но я нужна Иисусу. И мне все равно, будет у меня муж или нет. У меня есть Иисус. И я знаю, что я пойду за Ним. И только сейчас начинается моя жизнь. Я еду в миссионерские поездки. Я пошла учиться в Соломон. Я буду конкретно служить Богу. И Бог знает, чем и как устроить. И это жертва благодарения. Я просто ставлю печать на всю свою жизнь. И никогда больше дьявол не будет касаться меня. Аминь. И это ошибка многих женщин. Они начинают бодаться между Иисусом и мужем. Или между Иисусом и любовником. И что происходит, теряют и того, и другое. То, что вы боитесь потерять, то и теряете. Поэтому и то, что Иисус говорит, если кто не хочет отдать свою жизнь за меня полностью, он и потеряет ее. А кто готов потерять свою жизнь за меня, то и сбережет. Это принцип. Пока вы не поставите Иисуса вещи, и вы не завязаетесь, и не скажете все, пошел за Иисусом. Пускай мужчина и муж, или бывший муж, или любовник делает, что хочет. Я пошел за Иисусом. Если хочет жену, или хочет меня, нагони меня в церкви. Все, разговора нет. Пока вы такое решение не сделаете, дьявол будет издеваться над вами. Некоторые все равно не поймут. Пока на собственном опыте не переживут это дело. Но зачем тебе учиться на собственном опыте, когда ты можешь учиться на чужом? Спроси у соседа, зачем тебе на собственном, когда можно на чужом учиться? Это брат говорит о том, что у него был приступ ночью. А за неделю или за 2 конференции, и его собрали в больницу, у него сердце останавливалось. Он говорит, что врачи говорят, что у него такая болезнь настолько тяжелая, он по-русски не говорит, что насколько тяжелая, что они говорят, что ему надо там быть 9 месяцев в больнице. Но у него не было денег, он как беженец сюда приехал. У него не было денег платить. И его отпустили. Они говорят, что даже если бы ты даже был в больнице на лечении, все равно ты бы умер. Поэтому, тем более, если ты не будешь принимать лекарства, ты идешь домой, значит, у тебя нет каких шансов нет. Он говорит, что когда его хотели выбросить из больницы, он не знал, что делать. Он просто позвонил в офис, сказал секретарям, чтобы передали его молитвенные нужды, чтобы за него помолились. Потому что, и потом 3 дня после того его выпустили, потому что он не мог платить. Но и потом один африканец, доктор Джонсон, который бизнесмен здесь, ему дал деньги, чтобы он вернулся в больницу, чтобы не стало хуже. И когда он приехал в больницу, его опять обследовали.
That's a miracle. И он говорит, что когда у него уже были, но когда этот доктор уже говорит, что он заплатит, это брат из Африки говорит, что он заплатит за него, и отправили его опять в эту больницу. И теперь уже были деньги, чтобы заплатить. И сделали повторные обследования. И врачи все были в шоке, говорили, что мы не можем понять, как это, что с вами случилось. Вы только что ушли отсюда, и теперь ничего не осталось из того диагноза. Он говорит, вот это старый диагноз, это новый диагноз. Congratulations. To see this, because in grace of God, too short. No, not now. God bless you. Thank you. God bless you. Это чудное свидетельство. Слава Богу. У меня свидетельство, как одна женщина получила спасение. Я строитель, и я работал в Фастове, и там была женщина, она была больная. Я видел, она плохо ходила, она шаталась влево-вправо. В первый день я ничего не говорил. На второй день я ей просто дал такую молитву, которая у нас распространяется уже 2,5 года. Дал на второй день. На третий день, когда приехал, я удивился, что у нее глаза горят как прожектор, как фонарик. Я не понял, что случилось. Она говорит, что она начала эту молитву говорить, повторять. И вот это и все. Я говорю, так вы уже и будете исцелены, и ходите, у вас будет все хорошо. Она мне сказала, что она уже очень давно молится, и показала мне молитвенник, где она молилась всем святым, мученикам, Богородицам и так дальше и тому подобное. Но суть, она впервые в жизни сказала, Иисус, ты мой Господь. Через полгода она стала уже ходить хорошо. Давайте простерем наши руки к тем, которые принесли жертву благодарения к Богу. Помолимся за них. Господи, именем Иисуса, мы молимся за наших сестер, нашего брата. Мы благодарим за то, что Ты уже сделал в их жизни. Господь, соверши Твою волю больше в их жизни, Господь. Прославься через них во имя Иисуса Христа. И весь народ сказал Аминь. Господь, именем Иисуса, мы благодарим Тебя за сегодняшний день. Мы отдаем свои сердца, чтобы принять Твое Слово, свой ум, чтобы разуметь. Говори нам это сегодня. Именем Иисуса Христа, оживи нас Твоим Словом. И дай, чтобы мы уходили отсюда и стали не только слушателями Слова, но чтобы мы стали делателями, которые исполняют Твое Слово в страхе и в трепете. Будь прославлен, Отец. Подними нас, Господь, восполни всякие нужды Твоего народа, присутствующего на этом месте. Дьявол, мы уже услышали свидетельство того, что Бог делает. Поэтому мы проклинаем Тебя, дьявол, и мы повелеваем, чтобы Ты ушел и убрался прочь вон. И мы утверждаем, что воля Божия исполнится в нашей жизни, и что полнота Божия, изобилие Божие придет в нашу жизнь, и что мы все будем иметь свидетельство подобное о славе и о посещении Божьего в нашей жизни. Слава Тебе, Господь, во имя Иисуса Христа. Весь народ Божий сказал Давайте откроем Библию нашу. У меня очень серьезное слово, которое Господь дал нам сегодня. Откройте, пожалуйста, Бытие, 38 глава, 8 по 10 стихи. Бытие 38, 8 по 10 стихи. Я был в Москве недавно, делали пасторскую конференцию там. И я читал эту проповедь, и после этого я понял, что мне нужно эту проповедь читать здесь у нас. Это поможет нам. Я проповедую сегодня, давайте сначала прочту, 8 стиха по 10. Кто-нибудь слушает меня, нет? Господь, мы открыты слушать и принять от Тебя. Говори Ты, ибо народ Твой слышит. Аминь. И сказал Иуда Анану: войди к жене брата твоего, женись на ней, как деверь, и восстанови семя брату твоему. Анан знал, что семя будет не ему, и потому, когда входил к жене брата своего, изливал на землю, чтобы не дать семени брату своему. Зло было перед очами Господа то, что он делал. И он, то есть Бог, умертвил его.
Я проповедую сегодня на теме дух анонизма. Вы, наверное, в шоке, да, легком? Эта история все верующие знают. И когда мы вспоминаем и читаем эту книгу, мы постоянно, эту историю, это место Писания, мы постоянно думаем, что речь только идет о сексе, об интимном отношении и о том, что либо нельзя планировать семьи делать, либо нельзя презервативы использовать или что-то подобное. То есть почему-то люди хотят видеть только физическое, внешнее. Мы любим Божьи уроки принимать только на физическом уровне. Конечно же, это может быть и правда, то, что мы говорим. Но поймите, друзья, в этом местописании урок, который Господь уже преподнести нам, намного больше, чем сексуальный урок. Вы понимаете меня или нет? То есть здесь что-то глубже есть. Поймите, что всякий раз, когда Бог ставит даже одно слово, оставляет в Библии, в этом нет случайности. Если Господь оставил эту историю в Библии, это значит, что Он хочет, чтобы мы до сих пор, до ныне, учились от Него. Вы слушаете меня, да? Это значит, что есть какой-то урок, который Он может преподнести нам. Библия говорит нам, 1 Коринфянам 10 глава 6 стих, что все, что мы считаем в Ветхом Завете, это урок для нас, живущих в Новом Завете, чтобы нам не повторять те ошибки, которые те делали в Ветхом Завете. Аминь. Значит, это урок для нас. Какой же это урок? Что мы видим здесь? Что здесь случилось? Вы помните историю, если вы знаете историю Израиля? Когда кто-то умирает, допустим, можно здесь два мужчины, быстренько, подойдите, брата. Допустим, это старший брат, это младший брат. Ты не умер, ты живой. Но, допустим, он умрет, и у него нет ребенка от жены, а жена еще молодая. Чтобы жена, во-первых, не осталась вдовой, в молодом возрасте, всю жизнь, и чтобы она не уходила из семейства этого, она уже была в этом семействе, кровь этой семьи уже еще в ней, чтобы она не начала гулять или думать, еще мужа искать. И больше того, чтобы от него потомство оставалось, обычно, что Бог заповедовал в Ветхом Завете. Если он умер, жена, кто будет женой? Сестра какая-нибудь. Подойдите сюда. Не молодая какая-нибудь. Что? Хорошо, не важно. Ты умер, ты иди. Молодые такие пассивные оказались. Сидят. Это, конечно же, пример, только иллюстрация. Значит, если вы жена того брата, который умер, Бог говорит, младший брат имеет обязательство жениться на нее. Не потому что, чтобы просто жить с ней, а для того, чтобы рожать детей для своего брата. Вы слушаете, да? Чтобы у брата остался потомка на земле. Аминь. Вот, Онан выпал такую честь. Анан выпал такую честь наследить, или у него своя жена может быть, но кроме этого еще брать жену брата. И чтобы рожать детей за брата, потомка за брата. Это было в Ветхом Завете такое. И он принял, он согласился, потому что если бы он не согласился, это не обязательно. Если он не хочет, есть другие братья, которые могли бы принять эту женщину и выполнить обязательства перед умершим братом. Посмотрите, какой первый урок, который Господь хочет нам дать здесь. Напишите это себе. Дух анонизма. В чем заключается этот дух? И в чем вреда этого духа? И почему нам надо знать, что это такое, так, чтобы не повторять ошибки Анана. Анан увидел, что это возможность.
Если вообще муж и жена какой-то, муж и жена, если вы муж и жена лучше, вот муж и жена, подойдите ко мне. Вот вы, спасибо. Бог дал тебе, Андрею, Валю, и говорит, но, когда Бог дал Анану, ты будешь как Анан, Бог дал ему эту жену, эту женщину, и говорит, Бог конкретно сказал, подними семя, подними потомка для твоего брата. Он не отказался, он согласился, принял жену, но проблема Анана в следующем. И это первый урок, который Господь уже преподнести нам. Он принял женщину, но не понял, что это прежде всего с его стороны обязательства и ответственность и служение. Напишите обязательства, ответственность и служение. Он принял ее как благословение. И это правильно он сделал. Поймите, друзья, всякое благословение, это урок для нас сегодня, всякое благословение, которое Бог дает вам, это, конечно, для вас тоже. Когда Бог дал ему эту жену, это его жена, поэтому это удачный пример тут. Это его жена, даже как муж и жена, Бог тебе дал жену, Валю, вот, женись на нее, если ты будешь смотреть на нее прежде всего, как, моя жена, она будет удовлетворить мои сексуальные потребности. Слава Богу, я больше не буду холостым. Братья, если вы хотите жениться, только чтобы не пас блуд, и чтобы вы не были холостым, чтобы вы просто исполнили ваши сексуальные потребности, значит, вы не поняли, что такое благословение. У каждого благословения есть цель. Всякое, что Бог тебе дает, Бог прежде всего дает тебе. Бог, конечно, знает, что ты будешь получить сексуальное наслаждение, это здорово. Бог знает, что ты будешь получить хозяйку в доме, которая будет тебе, ухаживать за тобой, это тоже здорово. То есть, это есть благословение для тебя, и Бог в этом не сомневается, и Бог это даже не пытается скрыть от тебя. Когда Бог дает эту женщину Анану, Бог дает ему знать, что это для тебя тоже благословение. Но это не просто благословение для тебя. Это прежде всего, и поймите это, все благословение, которое Бог вам дает, это прежде всего обязанность, обязательство и служение. Ответственность, обязанность и служение. Ответственность, обязанность и служение. Все благословение, которое Бог тебе дает, это может быть благословение материальное, деньги. Если Бог тебе дает деньги, ведь мы, многие из нас, мы привыкли только радоваться. Меня благословит $1000. Нет, всякое, что Бог дает, это не только благословение, это на первый взгляд. Нам кажется, что это только благословение. Теперь начну делать планы, как не тратить эти $1000. Какой костюм себе купить, что жене подарить, что детям купить. Это безответственность называется. Всякое благословение закрепляется. Бог закрепляет за каждым благословением ответственность, обязанность и служение. То есть ответственность. Все, что Бог тебе дает, если у тебя ничего нет, не за что отвечать. Но если Бог тебе что-то дал, за него надо отвечать. За каждое за каждое благословение нужно отвечать. Но это то, что он не понял. Анан думал, это же девка. Что с девками делать? Какое потомка детей? Какие детей? Самое главное, не удовлетворит. Это же женщина, на голом месте. Всякий раз, когда вы вот так относитесь к благословениям, всякий раз, когда вы вот так относитесь к тому, что Бог вам дает, вы занимаетесь анонизмом. В чем заключается грех Анана? Эгоцентричность.
Напишите это себе. Что такое дух анонизма? Эгоцентричность. Не. Самое главное, себе удовлетворить. Он не думает за ответственность. Алло, все, что Бог нам с вами дает в этой церкви, Бог требует ответственность от тебя. Если Он тебе дал спасение, за это спасение, конечно, это благословение. Конечно, ты пойдешь на небо. Но Бог закрепляет ответственность, чтобы ты отвечал за это спасение. Что это обозначает? Это значит, ты живешь за это спасение, ты благодарен Богу, что Он тебе дал. И ты живешь за то, что Он тебя спас, ты живешь уже не для себя. Ты начинаешь жить для того, кто отдал себя и пролил свою кровь за тебя. Твоя жизнь уже не принадлежит тебе. Твоя жизнь теперь принадлежит Ему. И у тебя уже не своя жизнь. Ты имеешь спасение, и за это спасение надо иметь ответственность за Бога. Ответственность жить для Иисуса. Тот, который отдал тебе свою жизнь, который умер, чтобы ты мог теперь отвечать за Него здесь на земле. Жить для Него здесь на земле. Аминь. Ответственность, что если я умер за тебя, я пошел на небо, теперь ты будешь жить. Я умер твоей смертью, чтобы ты жил, чтобы ты распространял теперь мою жизнь другим. Это служение твое. За каждое благословение идет ответственность. Служение и какой? Обязанность, ответственность и служение. Ответственность ты должен отвечать. Обязанность, ты обязан что-то делать. С этим благословением. И это то, что ты должен делать, это служить другим. Этим благословением. Алло! Напишите это себе. Благословение просто так не дается. Благословение всегда дается целью какой-то. Напишите это себе. Благословение всегда дается с какой-то целью. Если мы с вами не поймем цель благословения, злоупотребление этого благословения неизбежно. Если ты не поймешь, почему Бог дает тебе определенное благословение, ты будешь злоупотребить это благословение. Какое бы хорошее оно ни было. Даже если это такую прекрасную женщину или жену Бог тебе даст, ты не понял, что такое благословение вообще. Ты будешь злоупотреблять ее. Твоя жена будет жаловаться на тебя. Твоя жена будет несчастная. Твоя жена будет опухшая. Твоя жена будет плакать по ночам. Потому что ты не понял, что такое благословение жены. За всякое благословение, даже если ты ее муж, ты имеешь перед Богом и перед ней ответственность, обязанность, и ты должен служить ей еще. 3 вещи. Это все благословение такое. Если Бог тебя исцелил, не просто так Он тебя исцелил. Это потому что Он хочет, чтобы через это служение ты имел обязанность перед Ним. Что ты будешь теперь нести это исцеление другим и давать людям повсюду, по всему миру, знать, что это есть то Иисус, который исцеляет, который пролил свою кровь, который ранами Его исцелил нас от наших грехов. Это твоя теперь обязанность нести это исцеление всем людям и проповедовать Иисусу. Ответственность перед Иисусом, что за Него ты говоришь, что Он исцелитель. Вот что значит обязанность, ответственность. И этим даром, и этим благословением, которое ты уже имеешь, теперь послужишь здоровьем другим людям. Если вы так не относитесь к тому благословению, которое вы получаете от Господа, вы анонисты. Как коммунисты. Вы анонизмом занимаетесь. Вы одержимым духом анонизма. Почему? Слушайте сюда. Дух анонизм – это тот, который видит только свои выгоды во всем, что попадается к нему в руки. Если он получает исцеление, только ради своего, я счастлив.
Он забивает тут же о том, что это исцеление ему было дано, чтобы отвечать, отметь ответственность перед тому, кто дал. И чтобы обязанность тоже его нести это исцеление уже другому. И чтобы служить здоровьем уже третьему. Если это значит, ты просто обладаешь духом анонизма. И это была проблема Анана. Он получил женщину. И что он сделал? Он спит с ней. И семя, которое должно оплодотвориться девушке, он не позволяет, чтобы это семя вошло в нее и принесло плод. Он изливал землю, семя, семенную жидкость, чтобы у него не был эгоизм. Специально, чтобы ему не пришлось отвечать за детей кого-то. Он хотел получить удовлетворение сексуальное от нее, как женщина. Он хочет от нее получить удовлетворение домохозяйка. Он хочет от нее получить удовлетворение того, что женщины дают, и жены дают. Но только безответственно. Вот это есть дух, который стоит сегодня за гражданским браком. Всякий гражданский брак, это есть результат духа анонизма. И я не имею в виду сейчас за физически то, что ты делаешь там сексуально. Не. Я имею в виду за урок, который Господь хочет, чтобы мы выучились это. Вы поняли меня или нет? Спасибо вам большое. Вы постарались. Все, много чего еще сказать там, но я пойду дальше. Но вы просто напишите место Писания. Бытие, 12 глава, 2 стих. Если вы помните, там написано Аврааму, что Бог вызвал Авраама и говорит, я благословляю тебя, Селию, чтобы ты был благословение всем народам. Слушайте сюда. Почему Бог решил благословить Авраама? Где Авраам? Кто-нибудь? Похож на него? Давай. Авраам. Если я тебя призвал и благословляю тебя, даю тебе землю обетованную, не потому что ты красивый такой, не потому что тебя зовут Авраам. Бог решил благословить Авраама не потому что Бог лицеприятен, а потому что Бог уже думает о всех народах. Бог сделал его, благословляет его, потому что Бог не только его любит. Сейчас столько много скандалов о том, почему Бог избрал еврея, почему Бог избрал Авраама, но почему не избрал англичанина, африканца. Ерунда. Это не Авраама, не еврея Бог как таковой избрал. Бог избрал только одного, чтобы потом всех благословил. Бог уже видел всех народов, которые он изначально хотел благословлять, чтобы одному дать, а потом через него уже передать другим благословение. И потому что это Ветхий Завет. Вы скажете, почему он все не благословил сразу? А потому что это Ветхий Завет. А Ветхий Завет – это образ будущего. Бог в Аврааме увидел образ Иисуса Христа, который должен стать источником благословения для всех народов, через который все народы должны преклониться, и все уста исповедовать, что Он Господь во славу Бога Отца, через который спасение и искупление придет всем народностям мира сего. Иисуса Бог увидел в Аврааме. Это был образ, прообраз того, что через одного человека спасение, искупление и избавление придет всем народам земли. Бог в Аврааме увидел Иисуса. Вот почему он одного избирает, чтобы этим пророчески говорить о том, что я хочу делать. Он избрал Авраама и пророчески говорит нам о том, что он хотел делать на будущее, и его план искупления уже всех землей, все народности, все племена земли. Это то, что Бог делает. Алло, если Бог тебя спас сегодня, Бог не спас тебя только ради тебя. Вот почему у нас группа 12, чтобы набери, пойми это, не занимайся анонизмом Церкви Божьей. Если Бог тебя спас, это потому что Он не только о тебе думает,
Он думает о 12, которые получат благословение через тебя. Он думает о 144, которые через это получат благословение. Он думает о 1728, которые через это тоже получат благословение. Бог спас тебя, потому что у него был план благословения, спасения для твоей семьи, для твоего родства, для твоих родственников, для всех твоих родственников. Он видел их, когда он тебя спасал. Если ты даже не умеешь говорить, ты не умеешь проповедовать, хотя начни молиться за этих людей. Бог спасает одного, потому что Бог видит не только сегодняшний день, Бог видит конец самого начала. Бог видел тебя, спас одного, и Он уже видит конец, что через этого одного все племена земли благословятся. Hello! Бог спас тебя, чтобы ты мог быть благословение всем другим. Кто-нибудь понял это или нет? И поэтому ответственность большая лежит на Авраама. Какая ответственность? Вот, вроде бы вот тебе благословение. Благословляю тебя. Это, скажем, это жемчужина. Это деньги. И вы думаете, что Бог меня благословил. Мудрый понимает, что это не время расслабиться и загулять. Это время задуматься и сидеть. Что за ответственность? Это прежде всего ответственность, потом обязанность, а потом служение. Все тише в зале, начни думать о тех благословениях, которые ты просишь у Бога. Потому что, может быть, поэтому Он тебя и не дал до сих пор. Потому что Его благословение Он дает целью. Какой целью? Чтобы потом ты мог отвечать перед Ним, ответственность. Чтобы ты потом мог иметь обязательства за это благословение нести. Чтобы потом ты мог служить другим это. Бог всегда видит конец самого начала. Ты не получишь это, если ты не поймешь это. Ты не получишь это благословение. Ты не получишь, к чему ты стремишься, если ты не поймешь, что ты благословлен, чтобы быть благословение. Кто-нибудь понимает меня или нет? Задумайтесь, какие сейчас благословения вы ждете? И где ответственность, где обязанность, где служение за них? Задумайтесь о себе, своей жизни. Какие уже благословения Бог вам дал? Спасение, исцеление, благословение, открытый разум, мудрость. Что ты с ними делаешь? Алло? Кто хочет из нас получить участь Анана? Если вы не хотите его участь, очнитесь вовремя и начните видеть цели всякого благословения. Бог не видел Авраама только, когда Бог его благословил. Вот почему ему надо было пройти через все эти испытания, искушения, чтобы научиться ответственно относиться и сберечь благословение. Слушай, если Бог тебе даст миллион благословений, пока ты не будешь знать, как с ними обращаться, Бог тебя не даст покой. У тебя будут пустыни такие. У тебя будут такие испытания, пока ты не начнешь ценить это, и ты не поймешь, что будет, что делать с ними. Друзья, порой благословение хуже, чем жить без них. Порой хуже получить, чем ничего не получить. Многие из вас вы жалуетесь, что у вас ничего нет. Потому что вам станет еще хуже, если вы получите что-то. Потому что если получить и злоупотреблять, это хуже намного, чем не иметь. Потому что если ты не имеешь, никто тебя не будет обвинять, что ты злоупотребляешь. Но если у тебя есть, а ты только для себя, Бог еще не то, что ты просто злоупотребил, Бог тебя еще обвинит в анонизме. А за грех анонизма ты сам знаешь, что получаешь. За всякий грех смерть. Что-то будет умереть в тебе. Ты получаешь финансы умирают. Здоровье умирает. Получаешь здоровье, семья умирает что-то. Потому что когда
в река не течет, только замыкается в одно, это потом чревато для самого, кто получает эту реку благословения. Церковь! Подними одну руку Богу и говори: Господь, я каюсь в грехе и анонизме, что я принимаю и думаю только о себе. Я каюсь, Господи, что я молюсь только чтобы мне было хорошо. И все. Я каюсь, Господь, что я не смотрю дальше. Что то благословение, которое я прошу, которое ты мне даешь, что это также для других. Прости меня. Я каюсь. Я теперь молюсь, чтобы с сегодняшнего дня я мог использовать все благословения, которые ты мне даешь, для других. Желать другим того же, что я тебе желаю. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо. Тоже постарался. Посмотрите на это место, посмотрите на 9 стих. Это Бытие, которое мы читали, 38, 9 стих. Ну, сначала, 9 стих. Анан знал, что семья, подчеркните слово семья, или напишите у себя в тетрадь, семья, будет не ему, и потому, когда входил в жене брата своего, изливал эту семени на землю, чтобы не дать семени брату своему. Алло, второй урок, серьезнейший урок для нас. Напишите это себе. Церковь. Подчеркните слово семья. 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 Это серьезнейший вопрос в этом уроке. Почему Бог оставил это слово для нас. Семья для Бога — это самая серьезная вещь на земле. Нету ничего более серьезного, кроме человека, чем семьи для Бога. Забудьте это себе. Семья. Нет ничего более серьезного, кроме человека на земле. Потому что даже семья покуда серьезнее, чем человека. Потому что Марка, вы можете это себе написать, потому что я не буду сейчас читать. Марка 4:15 написано: семья же есть что? Слово Божие. Семья же есть Слово Божие. Вы помните историю, когда Иисус притчу рассказал о сеятеле, который вышел сеять и попал в разные почвы. И Иисус начал растолковывать им и говорит: семья же это что? Алло! Таким же образом сегодня, как Анан, Бог доверяет каждому из нас семени Слова Божьего через проповеди, через учение, через книги, через кассеты. Нет у Бога ничего серьезнее, чем семени. Семя — это не просто семейная жидкость, это не просто физические вещи. Я же вам сказал, это духовный урок здесь. Первый урок — это за ответственность, обязанность, служение. А второй урок — это семья, Слово Божие слушает. За каждое Слово Божие, которое каждый из нас слушает, Бог будет требовать ответственность. Бог будет требовать, что ты за каждое семя сделал. Что ты делаешь с семенем Божьим, которым тебя доверяешь. Что ты делаешь с семенем? Что ты делаешь с семенем? И многие из нас, мы виноваты в грехе анонизме, в отношении семени. Мы, как и Анан, убиваем и разливаем на землю Божьи семени. Это покуда еще хуже, чем того, что совершил Анан. Тот изливал физические семени своего тела.
А тут мы порой просто выбрасываем семени Слова Божьего. А Слово мы знаем, что это суд Христос Иисус сам. Потому что вначале было Слово, и Слово было у Бога, и вначале было с Богом, и Слово было Богом. Слово – это Бог, Слово – это Иисус. Бог поэтому бережно относится к Слову. Поэтому Он рассказывает притчи постоянно именно о Слове. Как сеятель сеет, который кто-то спасет ночью, кто-то пришел похитить. Hello, семя для Господа – это самое серьезное. Что ты делаешь со семенем Слова Божьего? Каждое слово, которое Господь дает тебе. Если Господь сегодня научил вас об ответственности, и Он дал вам слово откровения об этом, ты ответишь за него. Если не здесь на земле, ты ответишь перед Богом, там на небе. Он даже говорит, за каждое слово, которое человек говорит, он станет перед судом. Слово Божье, семя. Он доверяет нам семя. Если Он тебе дал откровение о спасении, даже о спасении обыкновенное, ты говоришь, я ничего не знаю. Это потому, что семя Бог дает, чтобы она принесла плоды. Напишите, семя дается для плодов. Семя просто так не дается. Если Бог в каждое служение, каждая церковь, каждый раз, когда вы идете в церковь, вы идете, чтобы Бог доверил вам семени Слова Божьего. И Бог ожидает, чтобы вы вышли с этого собрания, с этой церкви, и пошли, и разливали это семени, и посеяли в жизни других людей. Какая бы ни была эта проповедь, какая бы это ни была за тема, Бог дает нам ответственность и обязанность, чтобы мы служили тем словом другим людям, чтобы мы посеяли семя, и чтобы семя потом могла давать плоды в жизни другим, Царство Божие, Иисусу Христу и самим себе. Семя дается целью также. Целью приношения плодов. Но мы уже превратили церковь просто в культурные мероприятия, куда мы приходим, слушаем масса проповедей и выходим, не успеваем выходить из церкви и уже забываем, что за слово, что за семя, которое было посеяно в нас. Мы превратили себя в утробу, которая бесплодная. Мы превратили свою жизнь в сухую утробу, куда сливается семя, и мы говорим, изливай, не хватает нам никогда. Мы превратили свою жизнь в могиле, куда приносят трупы. Кладбище никогда не говорит хватит. Бесплодная утроба никогда не говорит хватит. Потому что они, эти две места, не способны приносить плоды. И многие из вас уже стали кладбищами и могилами прямо в Доме Божьем из-за греха анонизма. Вы ничего ответственного не делаете со семенем, вы совершаете грех анонизма. И грех висит на вашей шее. Потому что вы слушаете слово, сеется у вас, и вы безблагодарно, бездарно относитесь к Слову Божьему. Кому ты несешь слово, которое сеется в тебе каждый день? Вот почему кассеты существуют, вот почему кассеты, видео, аудио, чтобы мы могли слушать их, чтобы мы могли обрабатывать, чтобы мы могли более продуктивно относиться к тем семенем, чтобы мы могли нести семя дальше и действительно кого-то посеять. Напишите себе дальше. Кто-то сейчас, Бог сейчас открывает кому-то ухо, левое ухо у кого-то открывается именем Иисуса, потому что доходит до вас слово, и это слово производит у вас результат. Вы знаете, это то, что Бог хочет. Слово должно принести плод. Hello, многие из вас вы виновны в анонизме. Вы не знаете, вы такие праведные, самые праведные не блюдут, и вы осуждаете те, которые в казино ходят. Вы осуждаете те, которые анонизмом физически занимаются, а вы еще куда похуже. Потому что семя, которое выше, чем семени в плоти, Бог вам дает, а вы бездарно относитесь к нему. Я не могу понять, как человек может быть в этой церкви и не состояться. Как человек может быть в этой церкви и не иметь 12. Я не могу понять. Сколько слова, сколько семени Божьего слова сеется вам. Сколько слова выходит с уст.
Когда я приехал в эту страну, я не имел одного десятка процента того, что вы имеете. Я был верующий только полгода. Но эта семья, которая была посеяна во мне, достаточно была. Я был в одной церкви на этой неделе. Один пожилой мужчина, 50-й, он говорит, я был у вас на годовщине в церкви. Он говорит, я тебе скажу что-то. Я за всю свою жизнь, 60 чем-то лет, слышал много проповедей. Но я слежу за твою жизнь, за твою церковь, за 7 лет уже. И говорит, то, что я видел у тебя, парень, молодой парень. Он говорит, то, что ты слышишь, ты слышишь проповеди всех людей и сам проповедуешь. Но то, что дает тебе успех, это то, что ты не только говоришь, ты не только слушаешь проповеди, ты умеешь применять в жизни. Ты стараешься применять в жизни. Это тем, кому Бог будет благодарен. Бог ищет таких, которые не только будут слушать, но те, которые будут использовать это семя, чтобы принести плоды, чтобы применять в жизнь. Алло, мы с вами имеем ответственность перед Богом за слушанное слово. Слово – это семя. Что она делает семени, разливая на землю. Что вы делаете за семени? Это первый грех. Второй грех Анана. Он не только разливал в землю, он взял для себя. Это тоже наш грех часто. Мы получаем слово о церкви и почему-то думаем, что это проповедь только для меня, для моего благословения и все. Молясь за исцеление, мы принимаем для себя анонизм. Молясь за спасение, мы принимаем для себя и все замкнываем в себе анонизм. Молясь за финансовый прорыв, мы, о да, Господь, аллилуйя, принимаем для себя анонизм. Семя для предназначено для посева. Напишите это себе или скажите, семя предназначено не для сбережения, а для чего? Посева. Сначала надо посеять. Вы понимаете по-русски? Нужно внести дальше ту семя, которую Бог вам здесь в церкви дает, чтобы посеять в жизни кому-то другому, чтобы посеять ухо кого-то другого, чтобы посеять... Понимаете, что? Только после того, как вы посеете, оно принесет плода. Вы поняли? И размножится. Скажите, Господь, прости еще раз за грех анонизма. Кто-то из вас не повторяет, потому что вы думаете, что вы праведные. Давайте еще раз скажем, Господь, прости меня за грех анонизма. Откройте, пожалуйста, быстренько со мной притчи 11:26. На этой неделе все из вас, которые были непродуктивными в своей жизни, дай Бог, слава Богу за семинар на этой неделе. Мы будем учиться, как конкретно стать плодотворными, чтобы мы не стали сухими землями. 11:26. Кто-то нашел? Я прочту вам. Кто удерживает у себя хлеб, того клянет народ, а на голове продающего благословение. Давайте мы все скажем, кто удерживает у себя хлеб, клянет народ. Что такое хлеб, друзья? Слово Божье. Написано слово, которое я говорю вам, не подобно ли хлебу. Хлеб живой, манна свежая, хлеб. Он говорит, я хлеб сшедший с неба. Слово. Хлеб. Он говорит, что народ, мир, неверующие проклянут нас. Они даже нас проклянут. За то, что мы удерживаем хлеб. Алло! Не правительство духовный хлеб Бог доверяет. Не президенту Бог доверяет духовный хлеб. Не депутатам Бог доверяет хлеб этот. Для того, чтобы кормить народ, который умирает от голода духовного, которые идут, гибнут, идут в ад, которые не результативные, бесплодные, какие бы они не были, какие бы дома они не жили.
Но сколько хлеба Бог разносит нам всем каждое воскресенье, каждый четверг. И мы в себе сберегаем. Они, когда их беда приходит, как они клянут? Как они клянут? Они клянут вот так. Когда им плохо становится, тому человеку, которому ты должен бы нести слово. Но которому ты не принес, их же жизнь, жизнь же свое берет. Беда случится у них. Мама попала в аварию, или сын, или дочка попадет в аварию. Вы думаете, что они просто так думают, и крики зовет за отношения. Почему так? Всякий раз, когда они Богу задают вопрос, почему? Почему так Бог? Где ты Бог? Это есть клятва. Они клянут тем, которые должны были принести им освобождение, избавление, выход, и не принесли. Это не Бога они проклинают, это те, которые виноваты. Вы поняли меня, да? Когда в какой-то семье, и каждый день кто-то вас проклинает за то, что вы не несли им слово. Когда с ними происходит беда, они начнут браться за голову. Где Бог? Почему Бог такой допускает? И начинают проклинать. Это не же проклятие, не до Бога идет, потому что Бог же все сделал. Он кого-то спас, исцелил, чтобы доверить этому человеку слово, семя, и чтобы эти люди могли приходить в церковь, получать слово, принести этим людям в избавление. Но они получают слово, не приносят, поэтому когда они начнут проклинать за беды, которые случаются с ними, не Бог получает проклятие, а те, которые не приносят это слово. Скажи кому-то рядом, что это серьезно. Скажи своему соседу, это серьезно. Алло! Чтобы Украина не проклинала нас, чтобы Киев не проклинал нас, чтобы наши соседи не проклинали нас. Давайте возьмем с ревностью. Давайте попросим у Бога силу, мудрость. Давайте возьмем газеты. Давайте пойдем направо и налево. Если мы скажем, и они ничего не будут говорить, это их проблема. Но давайте будем сеять. Каждое служение, каждая проповедь, каждое слово, каждую книгу, которую Бог доверяет нам, будем нести кому-то. И будем сеять дальше. И будем ждать плоды. И плоды обязательно придут. И эти плоды потом будут в нас благословения. Потому что Анан не только должен иметь обязательства перед женщиной, заботиться о ней, кормить ей или взращивать детей ее. Но у него тоже есть благословение. Он должен тоже получить благословение женщины. Он должен получить благословение сексуальное и так далее. Есть благословение, которое никогда не придут к тебе, пока ты семья не поднесет туда, куда ты должен поднести. Посмотрите на свидетельство этой девушки, которая сегодня свидетельствовала. Она говорила и плакала. У меня ничего не получается в жизни. Не выходит ничего. Но она была у меня, я спросил ее, что у тебя есть? Она говорит, группа, маленькая группа. Я говорю, это и есть твое поле. Начни что-то делать. Начни быть ответственным. Начни молиться за них. Начни их искать отдельно. Начни им нести слово. Она начала это делать. Всего лишь месяц. Всего лишь месяц. Алло. 7 плоды. Благословение никогда не появится на твоей поле, пока ты не посеешь то семя, которое Господь доверил тебе. Она начала сеять то семя, которое Господь доверил ей. И это семя через тем людям, кого она благословляет, уже приносили ей плоды. Она уже начала свидетельствовать о том, как ее жизнь начала меняться, о том, как она обнаружила свое призвание. Алло, многие из вас, ваши судьбы кроются в руках и в жизни тех неверующих, или тех новообращенных, или тех неусвященных, кому Бог дает вам семя, чтобы доверить вам, чтобы прийти к ним и служить им. И когда вы поднесете к ним семя Слова Божьего, когда вы начнете им служить, вы обнаружите, что все, что вам нужно в жизни, уже есть. Только вы должны своими руками пойти,
взять ответственность от Бога, быть ответственным перед Иисусом, взять обязательства от Господа, исполнить свои обязательства и служить людям. И тогда вы увидите, оказывается, все ваши потребности, все ваши нужды уже предусмотрены Господом, чтобы они были восполнены. Тогда, когда вы будете делать семенем то, что Он поручает вам делать с ним. И я заклинаю всех вас взять эту кассету и 10 раз слушать, пока она не станет плотью в вашей жизни. Кто-нибудь понимает меня? Это Бог милует вам, что Он считает эту проповедь вам. Потому что только тогда ваши проблемы, вы увидите, что слушай, оказывается, у меня нет проблем. Слушайте еще одно. Послушайте посмотрите на меня. Вы знаете мою историю. Кто уважает пастора Сандей в этом зале? Кто думает, что пастор Сандей что-то достиг в жизни? Хорошо. А я вам скажу, кто так не думает. Я так не думаю. Я не уважаю пастора Сандей. Знаете, кого я уважаю? Даже не так. Давайте я вам скажу, что сделал пастор Сандей так. Слово Божье работа, его принципы. Я же никто. Я ничего не достиг. Я никуда не поднялся. Да, я действительно совершил. Ну, я есть что-то, я имею что-то, я успешный человек, 23 человек в церкви. Это тоже что-то есть, да? Это физически, так оно и есть. Но я вам скажу тайна, как это все получилось. Не потому что я много чего имею от Бога. Призвание, дарование, помазание или особенный любимый. Нет. У меня было малое. У меня есть малое. Но с этой малой я ответственно относился. Я пошел, я взял это малое семя и пошел служить людям. Все, что я имею сейчас, почему все знают людей, пастора Сандей в Киеве, на Украине, вы думаете, потому что я сам? Нет. 8 лет назад, когда я приехал сюда, только подлесный сюда меня знает. Никто меня не знает. Я ходил по улице пешком, никто не обращал внимания, опять очередной негру пошел. Почему теперь знаю? А потому что тем, кому я поднес семя его, тем вам, тем, кому я поднес семя, они возвеличили меня. Это вы, мои плоды, возвеличили меня. Если ты посеешь семя, которое Бог тебе доверил, обязательно выйдут плоды. И эти плоды не оставят тебя в сторону. Ты не будешь в минусе. Это возвеличит тебя так, прославит тебя так, что ты сам даже не мечтал. Однако я никогда не думал о себе. Я всегда хотел только одно, помочь людям. Я не хотел, мне все равно, если я буду жить в общежитии всю жизнь, если у меня никогда не будет машина или дом, мне не нужно было кому-то помочь состояться. Я хочу, чтобы у вас было то же самое сердце. Только возьмите слово, и только будьте одержимыми, вот такие, как я. Одержимыми Иисусом. Будьте одержимыми настолько Христом и этими словами. Просто рванитесь вперед, лишь бы кому-то помочь состояться. Вы думаете, что вы помогаете им, и они тоже думают, что вы помогаете им. Но Бог совсем по-другому думает. Бог знает, что именно в этой семени, в этом помощи, которую вы даете другим, заключается ваша судьба. Что если вы окажетесь ответственными, если вы будете действительно ответственными с тем, что вам дает, если вы послужите другим, он-то знает, что это не другим вы служите. Это себе вы возвеличиваете. И то, что вы сейчас говорите, пастор Сандей, мы уважаем, пастор Сандей, какой-то большой человек, это вы, плоды, сделали меня такой. Это вы. Но вы тоже, вам некуда деться, потому что я служил вам. Я посеял вас. Вы никуда, даже если вы отойдете от меня завтра, вы меня будете ненавидеть. Семья, которую я посеял вас, все равно будет говорить. Сандейш, маленький Сандейшка меня кричит.
Это закон Божий. Никуда не денется твой успех от тебя, если ты будешь ответственным. Если ты будешь ответственным со семенем, никогда твой успех от тебя не денется. Никогда. Даже если эти люди не захотят. Поэтому, если я служу людям, я помогаю людям, люди даже не благодарны. Люди даже плюют. Однажды я свидетельствовал на улице в Киеве. Кто-то взял, он алкоголик. Ну, и говорит, ты что, негры, еще не будешь шушить? Он говорит, не в лицо. Все гадости от алкоголизма, который у него там накопило в душе, он мне в лицо. Но если бы я не был готов терпеть этого, я бы не увидел плоды, которые из другой поля выросли. Это было в начале, когда у меня даже еще 100 человека не было. Если бы я сдался тогда, если бы я не продолжал сеять то, что Бог доверил. Вы просто даже если люди, кому вы служите, не захотят благодарить вам или облагодарить, не обращайте внимания. Даже если они будут плевать на вас буквально, даже как это сделал тот парень. Пускай вы просто исполняйте принципы Божьи, продолжайте сеять, продолжайте любить, продолжайте давать любовь, продолжайте любить людей, продолжайте поднимать людей. Только чтобы вы не были виноваты в грехианизме. Не держите в себе все семя, которое Он вам дает для других. Просто продолжайте давать другим. Рано или поздно принцип Божий работает. Семя это вырастет. А плоды, когда деревья уже, нельзя вас будет скрыть. Величие кроется в том, чтобы быть ответственным семенем, который Господь доверяет нам. В этом кроется величие. Поэтому Иисус, Бог сам, Он никогда, Он ценил семя выше всего. Он все сотворил семьями. Сейчас у нас 6 миллиардов человек на земле. 400 миллионов. Но Он только один человек создал, одного создал. Даже Еву Он не создал. Он с земли только одного Адама создал. Но в Адаме была вложена принцип семя. Поэтому я сказал, самое главное на свете – это семя. Бог семьями не служит, не шутит. Но Он положил семя в Адаме, и с одного у нас сейчас 6 миллиардов. Если вы можете понять, что такое семя, и относиться к семени слова, которое получаете, миллиарды, миллионов плодов ждут вас, друзья. Вот почему Бог проклинал и убил Анана за то, что он изливал на землю семя. Всякий раз, когда люди уничтожают семя, потому что семя это не для уничтожения, семя это не для разлива, это не для потери. Бог уничтожает тех, которые уничтожают семя. Потому что если бы семя, которое в Адаме было уничтожено, не было бы не то, что 100 людей не было бы миллионов, не было бы миллиардов. Все так. Бог никогда не создал 3 обезьяны. С одного обезьяны все началось. Бог никогда не создал 1 миллион рыб. С одной рыбы каждое это самое началось. Семя. Принцип семени. Бог никогда не создал яблон. Много кушай. С одной яблони все семя по одному забросил по земле. И все, принцип семени выросло миллионы. Семя самое ответственное семя. Это даже не семя человека. Это не семя яблони. Это не семя рыбы. Это семя Слова Божьего, которое Он нам каждый день доверяет. Что ты с ней делаешь? Что ты с ней делаешь? Разливаешь или носишь дальше и сеешь в жизнь других. Вот почему Бог дал нам систему 12 в этой церкви. Чтобы это стало путем твоего возвеличения в жизнь. Чтобы ты мог состояться через того, что ты другим помогаешь. И дает каждому из нас семя, каждое служение, через книги, через кассеты, чтобы мы могли состояться, исполниться тем, что мы семя разносим и сеем другим. Преклоните вашу голову. Поговори с Богом, говори: Господь, помилуй меня. Я хочу менять свои отношения. Менять свои отношения к Твоему Слову.
и ко всяким благословениям, которые ты мне даешь. Потому что каждое благословение имеет цель, обязанность, ответственность и служение. Скажи, за каждое слово, каждое семя, которое ты даешь, я хочу иметь ответственность, обязанность и служение. Скажи Богу, что ты не хочешь ничего общего иметь с духом анонизма. Дух анонизма – это тот, который говорит не, я себе и не. Я отрекаюсь от этого духа, духовного анонизма. Я хочу быть плодовитым. Господь, именем Иисуса, я отдаю эту церковь в твои руки. Ты имеешь величие для каждого, но оно потенциальное. И это величие обнаружится только по мере того, насколько они будут верны разнесению и спасения семени слова, которое ты даешь им. А также насколько они будут брать ответственность и знать цели те благословения, которые ты им даешь. Господь! Так хотелось поднять украинцев и Украину. Дай нам понять это откровение именем Иисуса Христа. И дай нам не только быть слушателями, но и делателями. И чтобы те, которые будут слушаться и делать, спросить цель всякого благословения, которое ты им даешь, и нести ответственность, обязанность и служение за него. И те, которые будут нести дальше то семя, слово, которое ты им даешь. Я прошу то, как ты это проявил в моей жизни. И ты на почве этого поднял и возвеличил твоего раба. Я прошу, чтобы их величие открывалось именем Иисуса Христа по мере того, как они будут жить и поступать по твоему слову. Яви себя через них и исполни твое слово в верности. Слава тебе, Господь.